Почему у нас, а не в Китае? Не в Китае, потому что, Алена, мы, мы делаем творческие решения. Поэтому и не в Китае. Мы подходим к любому продукту так, что сделают только в Украине. Все. Даже уже, с, уже зарядные станции, которые на электромобиле уже производятся в Украине. Вот это у нас уже там стоит одна. У нас Китай. Китай. А есть производится в Украине, потому что индивидуальный продукт, мощностя, все, скоростя, сервисное обслуживание, гарантии, так же самое у нас. Почему мы закрываем сетевые магазины? Много сетей, да, их не перечислить, там, пошли вверх, там, фоксроты, заправочные, АЗС. Потому что мы даем сервис, мы даем индивидуальное решение. Мы даем. Да, если бы это может быть просто концертная площадка какая-то концертная, и надо там, например, 200 квадратных... Объемы, так? Да, Да. Может быть. И то сервис все равно в Украине, да, даже если не наша компания, то можно выбрать компанию, где правильно предоставить сервис, качество, где люди в этом разбираются уже. Потому что на Алиэкспрессе, да, вот продается фрагмент ну, одного кусочка этого модуля. Это даже... Я начинал с этого бизнеса, я на Алиэкспрессе первый купил так. Да. Ну, на это... балконе крутил. На балконе крутил, да, в итоге не продал, я всю эту мусорку потом улетела. Да. Потому что всему есть свое качество, всему есть какие-то требования, определенные характеристики. И когда ты уже набил руку, когда ты больше 10 лет этим занимаешься, того и сетевые компании доверяют нам. Учимся на чужом досвиде негативно. Так и есть.